Здравствуйте, дорогие зрители! Представляю вашему вниманию каминокомплект, который состоит из двух элементов: электрический очаг и само обрамление, которое называется портал. Электрический очаг, представленный в данном видео, имеет две регулировки. Это насыщенность света и скорость мерцания языков пламени. Также данный электроочаг имеет встроенный теплонагреватель мощностью 2 кВт и встроенный термостат. Еще немаловажная вещь, что данный электрический очаг имеет дистанционный пульт управления, что очень удобно в использовании. Что хотелось бы вам посоветовать, если вы захотели приобрести электрический очаг? Не покупайте электрический очаг китайского производства. Да, он гораздо дешевле стоит, но это не стоит тех денег, даже которые вы за него заплатите. Электрический очаг может быть любого размера и наполнен любой начинкой. Теперь поговорим о обрамлении, которое называется портал. Данный портал изготовлен своими руками, облицован он декоративным камнем, имеет сверху деревянную столешню, покрашенную черной морилкой и покрытой лаком. Снизу имеет точно такую же деревянную опору, покрашенную черной морилкой и покрытую лаком. Портал может быть любой формы, может быть угловой, любой цветовой гаммы. Если у вас возникли какие-то вопросы, пишите мне в личное сообщение, либо в группу ВКонтакте. Если вам понравилось данное видео, ставьте лайки. Всем пока!